Третья часть нашего показа – наблюдение за животными. Посвящается актерскому мастерству. Thank you.
Thank you.
Собака бывает кусачей, только от жизни собачьей. Только от жизни собачьей собака бывает кусачей. Собака хватает зубами за пятку, собака съедает гражданку лошадку. Как проживает собака не в будке, когда у нее забывает в желудке. И каждому ясно, что эта собака кровная сирота. Никто не хватает зубами за пятку, никто не съедает гражданку лошадку. С ней гражданка там, когда у собаки есть будка и миска, ошейник, луна и в желудке сосиска. И каждому ясно, что эта собака не круглая сирота. Собака бывает кусачей, только от жизни собачьей. Только от жизни собачьей собака бывает кусачей. Собака бывает кусачей. Собака бывает.
наш сегодняшний отчетный показ. Работы нам предстоит много в дальнейшем. И у всех разные, конечно, возможности, я имею в виду творческие, да? Но все равно стараются. Я просто хочу за это полугодие отметить троих учеников. А по каким критериям я их отмечала? Вот таким, как посещаемость. Дело в том, что посещаемость очень важна для нас, для всех. Хотя мы все как бы за себя отвечаем, да, в работе актерской, но в то же время мы без партнеров не можем. Вот немножко небольшие накладки у нас произошли, потому что у нас сегодня девочка одна не пришла. Ну вот, вот так. Мы уже выкручивались, как могли. Выкрутились. Я хочу отметить троих, да, на сегодняшний день, которые постоянно посещали, которые были готовы к каждому из занятий, у которых был выучен весь материал раньше, чем я даже подумать об этом могла. Все остальные, ребята, кто не получит, это не значит, что вы прям плохие, плохие и негодные никуда. Нет, просто работать придется еще больше. За творческие успехи награждается Елизавета Истратова. За полет фантазии блестящий и за талант твой настоящий, которым радуешь ты всех, тебе награда за успех. За творческие успехи награждается Ульяна Сивцова. За творческие успехи награждается, несмотря на сегодня, ничего страшного, всякое бывает, Вера Пушкина. Еще обсудим. Вот. И у нас запланировано было еще чаепитие.